Наши пошли. Красиво к улице, одни страдания. Как долго я вас ждал. Поздравляем. От своей перелетной души мы поздравляем всех собравшихся с прекрасным трудовым праздником, Днем Шахтера. И сегодня, в этот замечательный день, мы хотим преподнести вам свой подарок. Праздник песни. Только лучшие песни, только золотые шлягеры. И сейчас прозвучала песня великого русского композитора Юрия Михайловича Антонова, а прозвучит песня другого великого русского композитора Вячеслава Григорьевича Добрынина. Помогайте! Эй! Секси девчонка, знакомая рожон, с нею когда-то ходил я в кино. С ней лопатой я в школе сидел и проглядел ее. Сижу тихонько, я старею, горько мне, ах, как мне горько. Причёпни мне, осторожно, встретиться взглядом с невестой мою. Грудь сразу поймет мою грусть. Грудь она скажет, а где же ты был? Ты любил меня, если любил. Помогайте! Слежу тихонько, я старею. Причёпни мне, снова поздравить спешат молодых, снова невесту целуют жени.